Нет, не могу я сейчас с вами играть. Я тут грядки от вредителей охраняю. Ладно, так и быть. Чтоб вы не скучали, расскажу вам сказку. В одной деревне жила бедная вдова, и был у нее сын по имени Джек. Целыми днями вдова с сыном копались в огороде. Что в этом огороде вырастало, то они и кушали. Вот пришла пора Джеку жениться. Невеста деревни, как морковок на грядке. Да только везде Джеку от ворот по ворот. Ну скажите вы мне на милость, кому такой женишок нужен? Штаны рваные, ботинки каши просят. Шляпа не шляпа, а яичница какая-то. Тут не то что замуж, на улицу с таким стыдно выйти. Тогда решила вдова принарядить сыночка. А где деньги взять? Покуникала она, поразмыслила и говорит: Джек, деточка, если ты хочешь жениться, значит, нужен тебе костюмчик. Давай-ка, друг Ситный, кровенку-то наш продай и купи себе костюм поприличнее. Повел Джек корову на ярмарку, а дорога дальняя была. Джек даже половины пути не прошел. Притомился и лег под деревце отдохнуть. Чуть только он задремал, как чувствует, кто-то его в бок пихает. Открыл Джек глаза, видит, стоит перед ним старичок. Удивился Джек, а старикашка ему говорит: «Сынок, давай я куплю твою буренку. Я тебе за эту корову горошинку дам». Откровенно говоря, Джеку очень не хотелось тащиться за 3-9 земель на эту ярмарку. И, недолго думая, он согласился. Ударили, стало быть, по рукам. Старичок получил корову, а Джек взял горошину и довольный зашагал домой. Вдова, как увидела сына без костюма и без коровы, перепугалась и подумала, что напали на Джека злые разбойники. А он ей говорит: «Не волнуйтесь, маман, все в порядке. Вы только посмотрите, на какую горошину я нашу старую корову поменял». Вдова только руками всплеснула: «Ах ты, дурачина, простофиля!» А потом взяла эту горошину и в окошко выбросила. Удивился Джек, и чуть она так расстроилась. Зевнул и опять спать завалился. Наутро проснулся Джек, выглянул в окно и глазам своим не поверил. За ночь из горошины выросло целое гороховое дерево. Да такое огромное, что верхушка его где-то в облаках спряталась. А из-за облаков песенка слышится. Джеку интересно стало, кто это там песенки распевает. И начал он карабкаться на гороховое дерево. Раз свалился, два свалился, третий раз пробовать не стал. «Эй, там! Наверху!» — крикнул Джек. «Как на это дерево забираются? Я почему-то падаю все время!» Ничего ему не ответили. Только какая-то странная веревка сверху спустилась. Пригляделся Джек, уж больно веревка на девчачью косичку похожа. Джек обрадовался и как дернет. Тут прямо на него принцесса сверху свалилась. Это, оказывается, ее коса была. Поправила принцесса корону, сделала книксон и говорит: «У меня из-за этого гороха все тело, наверное, в синяках. Спасибо тебе, дружок, что снял меня с дерева.
За это я готова быть твоей невестой. Так и женился Джек. Стал королем, да еще и получил полцарства в придачу. Вот я и говорю, может быть, у меня тоже что-нибудь этакое на грядках вырастет, если вредители в огород не проберутся. Так что до свидания, извините, служба.